Вітаємо всіх глядачів каналу футболи. Запрошуємо вас на СК Севастополь, де побачимо, чи це буде знаком, чи буде це добрим знаком, чи можливо навпаки, фартовість, не фартовість. Тобто прокута, пронизана сьогоднішнє протистояння усіма дрібними і великими аспектами надзвичайно. очеканного футбольного поля команды Металлурга Запорожья, футболисты Севастополя вводят мяч в игру ну и в мы знаем, что команды сейчас же опасный момент, Шевчук не пробивает, на передачу, и вот удар в поворотах, не у варит. который э, стал более активно играть ближе к шахтной площади команды Севастополя, Дивите, дальний удар небезопасно и Хороший протенз... удар, то есть подобрал мяч, недолго с левой ноги, э, сразу без обработки нанес удар по воротам Гуронин. Долго передача в паре. До чужого штрафного майданчика. Вейдраза. Култышев. На на Кузнецова. Гол! Кузнецов забывает на 28-й хвилине. Всего разу фланговый прохит вышел. Третий мяч доставили Шевчук. Вместе с Кузнецовым оторвался. Шевчук делает передачу Култышеву. Култышев хорошую фланговой передачу. И Кузнецов опережает и защитников, и э, опрометчиво все-таки покинувшего ворота молодого вратаря Шевченко. И счет сам. В игре сегодня Металлурга Запорожья. А у команды Севастополя уже наиграно и хотел бы отметить. А вот сейчас Шунил... классную атаку починая и выполняя проворочный песочку. Удары кушает гол! рахунок. Только сказал, что Бажаль выглядит больше простежится. что... Б... Так вот здорово сыграл, просто здорово. Даже Жуниор, да. И Рикошет еще что... mm -hmm. сутево на этот эпизод. Рикошет вид одного из если не помиляюсь, от Воронина. Да, это от Воронина был. И со... сам после футболисты пойдут. Я так понимаю, сейчас или Воронин, или Култышев у мяча. Воронин подача выконана безопасно. Ну и известно, как этот э, свят, яка радость. че что там будет пенальти? Mm. Эти, ну, э... Нет, чем-то недовольны футболисты Металлурга Запорожска. Сейчас мы посмотрим эпизод. Чем же недовольны? Шевченко были. Взяли условия. Давайте дивиться. Подача. Рукою, по-моему, было забыто мяч. повторе сдалось еще рукою. Не? сейчас смотрим. Да. Рука Бога. Ну, получается, Это да. Версия первой лиги Украины. Гол был забыт рукой. Да, я скажу, да, грубейшая ошибка бригады арбитра Швецов, который находился рядом. И счет стал 2-1. Ну, удивиться. Ну, а чем еще, какую частину тела мяч было на в Бикварит? Нет, ну, мы же с вами видим, очевидно, и в данном случае, конечно, кто и Ну, вы знаете, мы тут можем просто ничего не говорить. Глядачи також, Сергея Кузнецова, и я хочу сказать, что э, цей дубль для Сергея Кузнецова очень важливый в контексте того, что это его 16-й мяч. Но вы знаете, сейчас все идет тому, что арбитр как раз Швецов выпускает свой из-под контроля своего действия, и вы знаете, вот сейчас выбежал Кучков, сейчас и Кучкову достанется, конечно, но... Ну, смотрите, что бывает, раз будет вылучен ну, Матч сезону у першій лізі до чого прозвів. Ну, чесно скажу, це виглядає парадоксально. Судячи із повтору, щоб знаєте, не наговорити. І не одна. Каравай проїхав з молодіжної збірної на цей матч. І, напевно, Матеус. якщо... І він не дограє цей матч. Ми говорили неодноразово фразу, що нерви починають здавати. Нерви здавали і здали до того, що подій на полі. Про те, що загалом відбувалося на полі. І... Удар небезпечний повз ворота. Отмічаємо прекрасну комбінацію. Щас... Тепер, yes. швидше за все, Рудика гратиме в опорній зоні. дограватиме цей матч. Мат аж піде на позицію Форварда. Вже нічого не залишається, як іти в Абан. Повністю в Абан. Соболя класно зіграв, але засильно і ще. Подъёмся. Вот мы как раз эпизод. Вот видно Белик сейчас с Ворониным. Белик чуть-чуть плечом подтолкнул э, Воронина. Арбитр не видел этого эпизода, однако ему подсказали. И он удаляет Белика, ну, с поля. очень показалось за игру. Есть шанс у футболиста Металлурга Запорожского. Можно выходить на ударную позицию. Передача будет. Смотрите, но претензии пришли. В 12-й минуте проваляется финальный свисток. Вот он прозвучал, финальный свисток. 10 минут, команда сыграла в другую. Это позитивные хвилі.